на канале Ток Бока сериалы. У меня изменилось в семье. Ну, типа, у меня изменилось то, что у меня начали, типа, одна девочка осталась. Давайте я вам все расскажу, как бы, что у меня изменилось. Всегда изменяется что-то. Давайте начнем с ванны. У меня тут простая ванна, не буду даже показывать. У меня один человек, извините, пожалуйста. Один человек, вот, смотрите. Вот это. Ее зовут Кэрол. Это девочка, кто не знал. Это Кэрол, Кэрол 20 лет. А сейчас вы спросите, а почему тогда у Кэрол есть игрушки? Эти игрушки у Кэрол с 2 лет. Она была очень маленькая, и как бы у нее... Извините, что так долго не снимала видосы для вас. Просто не было времени вообще. Но сейчас тоже не будет времени. Я не знаю, когда не будет времени, потому что школа начинается. Вы как бы сами все знаете. Вот тут она стоит, выбирает продукты. Я даже не знаю, что сварить. Вот я думаю, вот это вот и макароны. У нее пока что жарится... Ой, извините, съеспусь. Вот это вот у нее жарят вот такие вот омлеты. 2 омлета, потому что ей сейчас подружка придет. И она только пришла с работы. У нее 3 работы. Первая это... Короче... где стрижка. Я не могу проговаривать, извините, пожалуйста. Второе у нее кинотеатр. И третье у нее, где находятся посылки, она типа там работает. Так, сейчас мы слаживаем еду. У меня пока что омлеты готовятся. Когда приготовятся, я уже начнем как бы сериальчик маленький. У меня одна девочка, короче, вы уже поняли. Все, давайте начинать. 1, 2, 3. Мне готовятся омлеты, пока что мне нужно взять тарелочку. В тарелочку положим омлет. 1 и моей подруге на 2 тарелочку. И положим 2 омлет. Так, и налью я ей и мне кофе. Вот оно. Будем кушать. Омлеты мы руками кушаем, потому что они как бы не растаивают. Или, может быть, руками, но моя подруга любит все ложкой кушать, либо вилкой. Не знаю как. Пока что сейчас возьмем ложки, вилки, всякие. Сейчас возьмем. Так, эти 2 ложки вот так и вот так. Теперь ложим все, что мы уронили. Так, вот так. Пока что нальем кофеечка. Тоже кофеечка налили. Так, омлеты готовы, кофеечка налили. Теперь вот это пока что сейчас. Так, сейчас. Кстати, я хочу завтра поехать в путешествие. Я не знаю почему, но я хочу как-то... Так, что, сейчас понесу омлеты. Так, куда омлеты положить? Положу их пока что на пол. Потом она возьмет, если что, на руки. Так, и наши стаканчики кофе. Их тоже мы должны положить сюда. Но пока что сейчас моя подруга придет. Ждем мою подругу. Кстати, подруга зовут Лилия. Привет. Привет, Кэрол. Привет, Лилия. Я приготовила нам омлеты. Смотри, как они прикольные. Вот. И ты возьми, держи. Ой, спасибо большое. Да не за что. Вот держи еще тебе кофе и мне кофе. Ой, как ты вкусно варишь все. Спасибо. Ну что, будем кушать сейчас? Ой, я что ли легла спать? Ну что, давай. Все, буду начинать кушать, пока что я кофе положу.
вкусный омлет у меня получился. Сейчас попробую. Вот именно вкусный такой. Угу. Давай ложечки. Вот сюда и вот сюда. Давай кофе выпьем. Ох. Какой вкусный кофе. Да, сейчас положу эти вот тарелочки в умывальник. Ладно, пошли. Окей, а ты посуду будешь мыть? Да нет, потом помою. Ну что будем делать? Я не знаю. Вау, какие у тебя классные хомяки. Ой, какой классный рыженький. Да, они у меня 2. Ладно, давай их положим, а то они нервничают, понимаешь, сама. Ну да. Сейчас, кстати, у меня... давай на компьютере посмотрим фильм. Ну давай. Так, ну что там же есть? Прикольно так. Угу. Сейчас, подожди. Так. Сейчас можешь сюда положить пока что. Спасибо. Прикольно. Угу. Ну, давай, я не знаю, что мы сейчас будем делать. Я хочу сейчас в душ принять. Ты будешь? Да. Просто у меня один халат. Можно я одену халат? Ну, окей, конечно, ты. Твой же дом. Ну, да. Вот зубная паста у меня есть. Это, если что, моя. Рот. Сейчас микроб, ты знаешь этого. Вот твоя. Спасибо. Да не за что. Ну, я чистить зубы, конечно, не хочу сейчас. Я тоже. Ну так, душ примем. Будешь? На, держи. И мне. Пошли. Я первая. Ух, все. У меня еще есть вот такой крем, смотри. Вау, круто. А я не хочу душ примить, потому что не знаю, как-то не хочу. Ну окей, я халат. Сейчас, подожди. Че переодела это? Сейчас халат переодену. Это пока что повешаем. Это тоже. Ну окей. Пошли. Ну как бы, ребят, всем пока-пока-пока!